Адін Адін. Вікер не пишно? Камаріне пізда, сосок собачий. Начинаем. Олександр Шалев, доброволець, пілот дронів, мільярдер. Перша людина, яка почала розводити його посумів для продажів. Вітаю вас на каналі Defense Ukraine. І сьогодні разом з Олександром Шалевим ми поговоримо про екіпіювання і чому воно повинно бути якісним. Вітаю, привіт, друже. Сань. На твою думку, чому військове екіпіювання повинно бути якісне? Короче, экономить на любом товаре это все равно нехорошо. Ты можешь там сэкономить на еде, поесть плохую еду, ты можешь там, купить туалетную багу, которая будет жопу сильно тереть, а не мягенькую, пахнущую, белую, перфорированную. Но ты экономишь на своей жизни. То есть от экипировки зависит твоя жизнь. Поэтому я думаю, только люди глупые экономят на экипировке. Что думаешь? Не обидел я людей? Я думаю, нет. Я думаю, тем, кому нужно нормально, а тем, кому им похуй. Дай бог. E, ти маєш на увазі все екіпювання, починаючи від взуття і закінчуючи самим плейткейріором і підсумками, Так, Так, звісно. E, добре, тоді давай почнемо з тобою з взуття. Які топові фірми ти використовуєш по взуттю? Взагалі, яке потрібно взуття мати? E, скільки пар в тебе взуття? Є змінне, незмінне взуття в тебе? E, я скажу подоволю, максимально просто. То, що мені комфортно і удобно, я могу проходить максимально долгое время это мое я кайфую по брендам я не привязан к брендам я не буду модничать и выбирать какие-то бренды которые есть у всех они на слуху и значит это круто соломон соломон кайфовая нет но это обувь хорошо соломон соломон спорт хорошая фирма я ее знал еще до войны но я знал ее наверное еще с 2005 -го года эту фирму Кайфове, класне. мало тоді було звісне, взагалі мало звісне. А як ти взагалі гадаєш, потрібно замінити базові талани, які видають тобі в ЗСУ на щось таке більш комфортне? Соломони, лови? Да, конечно, да, но Вартує, бюджет, так? Да, бюджет, всю операцію в бюджет. Да, всі скажут: да, конечно, круто. Вопрос риторический. Класно було би. По поводу талантів. В принципі, неплохая обувь. только если его сравнить с предыдущими какими-то берцами вонючими, которые были до этого. Да, неплохо. Кайфово, классно, неплохо. Но если будут длительные задачи, если будет много ходьбы, трудновато. Ты нет. будешь использовать взуття на гортексе или без него? Я чи в зависимости от поры року? Не, я буду всегда использовать обувь, которая для... из для... для... технологии Гортекс. Это тефлоновое покрытие, там 10 миллионов, там что-то тысяч пор, там на день. Я буду выводить воду так его. Да. Я, кстати, учил эту технологию, когда в работал. Я шарю, как она даже построена, рисунки помню, что там есть лейки, короче, что влага выходит, испаряясь из широкой части, а в тонкую молекула воды не попадает, поэтому... Ты занимался в рекламе, да? Не. Ты, грубо говоря, можешь стоять в луже воды, но она будет дышать, нога, но не промокать. Классная технология, я буду использовать круглый год. Классные фирмы, которые многие не знают, все уперлись в ловы, в зефиры и в них гоняют. Потому что они часом проверены. Ловы, <связь> потому что соломоны. да, да, потому что это у всех есть, все видят и в принципе. Да. Я бы э, еще пару фирм классных назвал, которые люди недооценивают. Это вообще максимально для меня обидно, что есть фирмы круче, дешевле и они недооцененные. Мы берем обувь для войны. Я сразу беру у меня тире война тире тяжелый туризм, тяжелый трекинг, сто процентов. У тебя классная обувь, у тебя есть защита носка, у тебя есть защита... Галина, стопа, фиксация стопы, от подворота стопы. У тебя есть торшень систем, по-любому, который не дает провернуться одной части ноги от а другой для подворота тоже. По-любому, у тебя есть какие-то технологии, которые э, поглощают твою энергию, которые ты и возвращают ее обратно, чтобы тебе легче ходило, чтобы ты больше проходил. Сто процентов у тебя есть гортекс и технологии в основном, да, это крутая тема. Ну и жестко, жесткая подошва по -трибу. Да, жесткая подошва. И вот опять же, напомню, носок, он должен быть таким упругим, жестким, кайфом, чтобы в камень влетел и все было классно. Тут же можно поговорить про этот же Gore-Tex. Gore не будет работать, если вы не возьмете носки с гортексом То есть, если мы берем житомирские носки, одеваем в Соломона, которые стоят пятнашку, у нас нога воняет, и мы говорим, Соломон, фигня не Н работает. Тяпи. Тебе нужно взять нормальные, кайфовые носки. Да, они будут полторушку стоить какие-то, но... Но они долго проходят. Да, и нога не будет вонять. Я пять дней могу проходить, не снимая. Пять дней, у меня раз было, пять дней не снимал обувь. Я думаю, что открою и, ну, типа, выкину все. Балдеж. В этих больше нога воняет. Что касается самого кителя и штанов. Какую фирму ты при... запропонуешь? Подожди, прикольно. я же не назвал. Я Шо, не назвал кулинцы, коротко, Короче, да, фирмы, фирмы кайфовые, которые... Бля, давай уже затяну. Бляха, бля. да, я тему могу Короче, фирмы, фирмы кайфовые, которые недооцененные многие про них не знают. Солева, классный горный туризм делает, тире война. Дальше, Мейндл, офигенная обувь, La спортива. Слева, для Спортива Мейндл. Запомните, эти фирмы ⁇ это кайфовые, классные фирмы, которые используются в тяжелом трудном а прыгании. Дороже, ниже. Соломоны, или Дешевле. Дешевле. Кайфово. Вот у меня есть а, Мэнделл, Дезерт... Я уже не помню, как они называются. 5000. А Ловы сколько? 8? 9. 8 9. 9. 5. Медичи, Хайкс тоже. Хейкс или Хайкс, да, в какой э, какой-то армии, по-моему, норвежской, что-то вот оттуда. Меня сейчас будут справлять все, но типа, типа, Ладно, что там, про китель? Да, какую выкористовываешь фирму кителю и штани? И взагалі экономил бы, выкористовывал бы наш статутный, может, э, статутную нашу форму? Че менял бы? Потому что в нашей немає там всяких пропиток, антимоскитных. Я не менял монетрики. бы именно пиксель. Пусть остается пиксель. Статутная форма, да? Да. Но я поменял материал, с которым он сделал. Потому что материал все знают. Материал как клеенка, как стекловато, Он жесткий, он... Парить. Фу, да. Как клеенка сверху. Вот это поменял бы. Ну в взагали-то жах в нем уходить. Это капкан сатаны, который расставил, а ты в него попал. Конечно. Я так не поступал бы. А какую фирму ты его Что в тебе за штаны? У меня есть пару штанов. У меня есть и обычная фирма, там какая-то. Китаец обычно есть, с наколенниками обычно. Китайцы пизды, с чем это вдянутый? Я тебе серьезно говорю: у меня есть пару штанов. У меня есть трое штанов. Они все примерно одинаково выглядят, но одни у меня край precision И они только для съемок, понял? А в двух. Не, а А двое штанов, кроме край пресежина, я. Они тупо китайцы. Я них гоняю, все хорошо, но они качественные. Но они качественные. Если я присяду, у меня посреди макушечки не треснет с другой стороны. Ну, жопа не треснет. А край трескает. Край? Думаю, тоже трескается. Ты трескается. Да. Ну ты выбрал выбрав край. Если погибать, то по-богатому, да? Да. Можно край. Так неплохие штаны. Вот эти, которые со встроены накаленьками. Чтоб я не знаю, не рекомендовал бы, наверное, как называется, в мавке. Кто у нас делает в мавке штаны? Вельмет. Uh, Велмет. Вот Велмет не советовал бы. Uh, все а лезет, заходить, все нет, лезет, на, на, на все лезет. Качество. Заходить, мне, да? мне расцветка нравится, камуфляж. Мне качество не нравится. Велмет. М так нормально. Что касается брони на голову, шалома. Який шолом ты используешь? К сожалению... Какая подместная система тебе больше всего подходит? Да у меня обычный фаст который Зачальный стоит, фас. не знаю, тысяч, наверное, 12, 9, я не знаю, ну, обычный, самый обычный фаз зеленого цвета. Я его красиво покрасил, приклеил липучки от Обскор. вага шел ему важлива? Конечно. Голова болит, шея, шея болит, из-за шеи голова начинает болеть. Сто процентов это очень важный аспект. Вес. Вес должен быть минимальный. Ну і взагалі все, яке бійвання повинно бути якомога легше, так? Да. Тому що ти не, не знаєш, скільки тобі пройти, скільки тобі виконувати завдання, Тому воно потрібно, щоб було завдання. Якщо ми говоримо за вот, кітель-штани, класні технології, оце вот антимаскита, щоб тебе комари ага. не кусали. Класна технологія, пропитка. Що да, влітку вони... заїдають, пиздец. 100%. Классная пропитка, чтобы они не горели, потому что много из моих пилотов сгорало, там, ну, как сгорало, получало очень сложную степень ожогов. Если бы было бы не горючка, было бы проще. Они не светятся в теплах, да? Угу. В теплах не светятся. Они дышат. В то же время они тоже не сильно-то и промокают, по сравнению с тем, даже с э, статутной формой. Что еще у них кайфово? Камуфляж. В принципе... Он доказан, да, в мире, что мультикам самый кайфовый камушаж в любой. Так, вот, э, за в среднем рассветка. в любой э, место. Ты выбрал бы мультикам. И мавка. Так, мавка рост, ну, сама расцветка да, прикольная, дай, но якость. так, кайф. степова жаба и полева. Ну, э, болотная а и... хищник. Старый классный, новый нет. Новый э, Но вы взагали похож на форму русаки, да? Да, я да, да такое я тоже хотел <свят> сказать. Можно попутать. Попутать. <свят> Попукать можно. А, Степовая жаба классный был у Пиктак. Или есть он еще, я не знаю. Я не знаю. Ладно, что у нас там дальше по плану? Дальше по плану у нас плутоноска и сами подсумки. Что ты взагалі с собой? Сколько ты БК берешь с собой на боевое задание? Минимум. Минимум. Я ж летаю, мне оно не Минимальный. надо. Минимальный. Ага. Я даже, ну, ствол, ладно, можно попадать, но я бы и ствол бы не брал бы. Серьезно? но ну, мы ж летаем, мы летаем, мы не штурмуем. Ну сколько ты берешь с собой БК? Да не, ну пусть будет полных 5 магазинов. Раз эпоху не берешь? Нет. Что ты берешь с собой? Какие твои стандартный набор? Э, что у меня везде? Да, да. У меня гранат можно закинуть, можно дым закинуть, но это опять же, лишнее вообще я не хотел бы брать. Я не беру ничего лишнего. По, как сказала практика, ты просто бегаешь, устаешь, оно тебе никогда не пригодится, и это нерационально. Что я беру? Гранаты я не беру, потому что они уже у нас есть на сбросы. Зачем мне нужны себе еще всовать? Магазины. Да, если честно, то и магазинов можно три, наверное, хватить, чтобы если в какой-то крайний случай сбить дрон, который и то... Ну, опять же, по статистике ты свои сбиваешь. Сколько аптек это? Одна, две? У меня две аптеки. У меня две аптеки. Одна плюс... Минус большая, вторая самая экстренная. А взагалі было такое, чтобы тебе экипирование подводило під час боевого выхода? Десь рвалося, десь відчіплялося что-то? Нет, Потому що в мене хороше екіпіровка. Тому що є якісне екіпа, так? Да. Тому це і Я видел у многих. Самая классика, коли ти присаживаешься, у тебе шов-пажок по пірветься. І фастикси, мабуть, десь э, э, да, ламатися, да, так? да. да. ламатися. Да. Э, на магазах часто рвалися строп, стропи молли. постоянно. Постійно, постійно. Ну, оно видно, оно Від все. Від механічних просто yeah. підразуників, так? Yes. Yes. Давай тоді подивимося, який в тебе взагалі екіп, щоб народ бачив це. А что шо еще у нас есть экип. из всего? Что еще мы забыли? Ничего, ну очки. ну очки. очки. Баллистические очки. Все берут захист. китайские очки, которые стоят по 400-500 гривен, Добрый, но давай. они же не знают, да, что осколки, они что же... А в тебе что за окуляры? Это ревизион классический, обычный стандартный ревизион. Ну ты, ну я гадаю, что баллистический захист для ока, он потребен. 1000% процентов защиты органа зрения, но органы слуха уже такое, хочешь на А как ты борешься с тем, что они могут подпотевать? Они? Да. Не, они не подпотевают. У меня есть технология в, в них. Вот тут кнопка, если ты видишь, ты... Нет, нет, никак. А что, они не потеют у меня? Если закрывать бафом, то будут потеть. Нет, так я лучше выберу очки, чем баф тогда. Так какой баф жарища? А зимой в прозрачных, ну, в принципе, да, прозрачные стекла. Ну, как это, ты возьмешь оригинал. Ну, я бы взял бы оригинал. Но... А если развешь не оригинал, зачем? Тебе что-то будет рикошет, и все в глаз и, тебе может, и залезет. Не будет. А эти хотя бы будут улавливать и э, антирикошетить. Вот у нас есть товарищ сейчас, у нас Максим сидит за кадром. Э, вот вспомнить нашего товарища, да? Ему очки спасли жизнь. Потому что пуля рикошетила от них. Она, как бы да, влетела, но она угол такой сделала, что ранила не смертельно. Поэтому. А почему ты выбираешь шолом типу Fast, а не меч э, с ухами и... Вообще нужно меч брать, все меч. Это потому, что это сраная, блядь, мода. <laughs> все хотят... Хочешь быть красивым? Да. Вообще, классика, да, нужно нормальный шлем с ушами, блядь, не выделываться, не смотреть по сторонам, не смотреть тикток военный, американский, а одевать сушами. ушами... задача. задачу. Да, под, под любую задачу я подевал бы с ушами. Давай поднимемся от твоей экипу. Что ты а... боешь, что ты с собой притянул? Нет. Чего нет? <свят> так, давай по порядку. Бачу в тебе шлем, каска, как угодно называй, фаст. Расскажи что про него. Самый обычный, самый простой китайский фаст. Надежный, но тяжелый. И да, обычный, обычный шлем просто обычный шлем. Покажи. А покажи подвесную систему еще. подвесная гамно. Потому что мне это все не устраивает. Здесь давит тут что-то. Короче, меня не устраивает подвесная 100%. Ты мне поменял нравится. бы это. это? я поменял бы полностью каску. Вот. А давай меня Я такой шлем арч Тут такие, вот такая подвесная система. И подушечки с памятью Memory. Принимают это форму кайфовое. головы. Это кайфово. Можешь примирить. А, а, так у тебя легче еще на так, очень много. Так, он важить десь килограмм 350 пятьдесят граммов. Тут килограмм, по-моему, по семьсот, что -то. Или нет? Uh, ну, где не так. Короче, fast где-то до полутора. Это... Yeah. это легкий шлем, кайф. Мне нравится. Uh, и, и такой размер? Uh, это 56-й. SM? LK. LK. Uh -huh. uh -huh. Ага. У меня, по-моему, M, но он выглядит все равно больше. Окей. Так, так. Что у тебя здесь? Фонарик? Ничего фон ліхтарик и наушники. И все. Да. Больше ничего нет. Ну, крепления для ПНБ. Є, ага. але ПМБ нема. Ага, ага, ага. Ну він Хороший. просто легший і в мене був. У фаст... мене є армори звичайні. Ага, у мене. Обичне, нормальне, робочі, звичайні наушники. Ага. Золотая. Ні хорошо, ні плохо, клас. Ну, взагалі, топчик було б сордіни якийсь, чи щось таке. Велтер, може, даже. По-багатому. Так. По -багатому. Да. Не вижу... Ну, це на якість я б вибрав сордіни, Ти б теж, напевно, так? Да? Я, я не знаю, мені поки необхідності немає. Все равно их постоянно втычешь одевать и все остальное. Нормально. Опять же говорю, для моих задач, я не беру с собой много всего. Для моих задач их даже можно снять, в принципе. Но будет некрасиво. Так, давай подъемимся, что в тебе В ТБЕ есть так? Варбелт. Я не использую. А он складывается из такого пояса, который есть на липучке. К нему велкро лепится. И ты регулируешь. Оригинальная здесь кобра. Короче, это Концепт Поэтому это... Ты использовал шатилитарный подсумок, аптека, сумка скидания и под магазины, так? Да, Треба, так. да, да. Но, опять же, это было на полигоне, и поэтому отдел я бы их тоже отсоединил бы. Ага. Я не беру с собой ничего лишнего, потому что все лишнее возьмешь, это и э, устаешь, и много веса. Ну, конечно, понятно. И вообще даже неудобно. Поэтому карабин – это такая штука универсальная, как я для себя понял. просто Это самое просто незаменимая которое здесь есть из всего… Что навешено, Поэтому даже кучу таких магазинов я не брал бы. Но это в моем случае. Не нужно 100% понимать свою специфику работы. И что тебе брать, что не брать. Потребен еще я... не... минимализм. Так? Мне не нужна РПС, а мне нужен варбелт, на который я мало всего цепляю и иду. Для штурмика так не подойдет. Там же миллион тысяч магазинов. И поэтому, да, аптека и все остальное. Вот так. аптека, про которую я говорил. Ну, у меня стандартный. Тоже варбелт, аптека, угу. магазины. Ничего угу. такого. Но не с краю ну это какая-то угу. реплика, копия, но свою функцию выполняет. Нормально, подходит нам такое. Так, давай посмотрим на твою плитоноску. что у тебя тут есть. Бери, рассказывай. Значит, сзади карабин никогда не бывает. И карабин еще не бывает. Это очень удобно, это кайфово. Ой, американские стяжки у тебя, да? да. Э -э так, Рюкзак. В рюкзаке у меня гидратор. Гидратор вводится на эту сторону. Все. По сторонам у меня баллистического пакета здесь нет. Захисту. Еще одна аптечка под сумки. Вот все что угодно, как я понял, туда пихай все что угодно. Ну если ты был в пехотинце, бы, наверное зашивался уже кевларом с боки в жабры правда? Под гранаты, под дым, ножницы, сам максимально быстро доступно. Что здесь еще есть? Штурмовая панель так. Да. Что ты носишь спереди штурмовую панель? Турникет и аптека, еще одна. Да. Все. Все, у мене плити, там э, кераміка. Який це бренд одягу? Атака. Це Атака, Атака Архангел. І як Це э, подобається. Як тобі взагалі край Precision? Я знаю, що в тебе колись був. А, атаку вибрав би краще вже. Вже атаку. Ціна якість якась, так? Да. Ціна-качість, Я Точно. хочу тобі запропонувати плитник від Defense, щоб ти його подивився. Що це за фірма Defense? Це Defense Ukraine, це український виробник. тактичного спорядження. можешь его взять, антропотрематы, ну, подивитися на яки. Быстрый сброс здесь, здесь. Кстати, быстрый сброс это очень важно. Это стопроцентно важно. Если мы, говорим, если мы говорим про качество, это оригинальная мультикам, оригинальная кардура. Какой она там? Тысячная. Тысячная кардура. Да, тысячная это очень хорошо. Что у нас здесь еще? Быстрый разброс по сторонам. Сами хорошие, банды. хорошие они должны быть. Есть фирма UKK, я не знаю, она делала, по-моему, на таке, ну, не буду сказать. Короче, важно, чтобы пластик был хорош, потому что он на морозе трескается, летом он разогревается, тянется. Это не нормально. Так, давай подивимося, что представлено на сегодня на нашей платоносце. Сама платоноска, штурмовая панель э, с подсумками для магазинов. Э, потом у нас есть турникет-холдер с подсумком лазерный моле везде, да? Так, еще один турникет лазерный моли, велкро панели. Сзади в тебе еще есть штурмовая панель. Сам рюкзак штурмовый. Самое кайфовое, что когда ты одеваешь его, про качество можно потом уже разбираться. Самое главное, в первую очередь, какого бы ни было классного качества, если на тебе сидеть неудобно, а тебе в нем пол жизни проходить, наверное. Ну, в основном, большую часть времени ты в нем находишься. Поэтому, если неудобно, даже рассматривать не будешь дальше ничего, Поки не пойму, що мені а як ти, взагалі, як ти гадаєш, український виробник може колись витіснити західного виробника тактичного да? екіпування? Зачем нам покупати, якщо ми можемо не хуже, при тому же бойового опитування нам більше, і потім можна буде підказувати і говорити, ми використ... поміняти це, поміняти це, то. Ми все це використовуємо, так і тому в нас yes. Yes. Найправильніша, найправильніша точка зору з приводу того, як повинно виглядати yes. екіпівання. Да. 1000%. А як ты себя почуваешь немалзаль? А, смотри, у меня был плитник, которого боковые мне давили очень сильно, потому что они были максимально высоко затянуты, и мне приходилось поднимать плитник до нормально. Я ж не наш силу его низко, мне нужно поднимать, чтобы он был, чтобы меня защищал то, что мне нужно органы. Поэтому мне не давили сильно. Здесь не дают, потому что у тебя здесь такая прокладка классная. Uh -huh. А как тебе взагалі система вентиляции? Ты без орожарки? Нет, нормально. Тут крупная, я видел, крупная сетка uh -huh. хорошая. Крупная сетка большая, толстая сетка. Это хорошо. Э -э, вентиляция норм. И мне еще нравится, что есть сбросы, а сброс для плитника это очень важно. Были случаи, когда лично знал людей, которые просто из-за плитников тонули, когда форсировали реки. Это очень... Это очень это... ну, страшно. Да плохая. So, может тебя подвести. Поэтому у тебя здесь есть боковые, ты можешь чик дернуть. И ты можешь и вот так дернуть. Дер, в сторону. Внимание. И вот так дернуть. <звук> Поэтому... <звук> Неплохо, да? Как Для было? чего ты используешь штурмовые рюкзачки? Пить, вода все, что остальное. Гидратор, да? Да. Я самку сброса не использую по назначению для магазина. В этом лежит абсолютно все, но не магазины. Также и здесь. Он для гидратора, он там валяется очень много всего-всего-всего, что есть. Иногда даже забываю, смотрю, там перчатки зимние, только летом вспомнил, посмотрел. Поэтому, да, ты используешь для... Для призначения. Нет, наоборот, нет. Нет, для призначения. Рюкзак у меня этот. А рюкзак? Рюкзак. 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 Давай и все. Что дальше? И все. Ще на цьому плейткеріері в э, нас представлена евакуаційна стропа. Як гадаєш, це важлива э, річ на самому плитнику? Звісно. 100%. Це твоє удобство, щоб евакуювати э, поранення поетки мочу. <реку> Неплохо, так? Да? Витримав? Витримує да. Витриму вагу понад 200 кг. Весь екіп ви можете придбати у нас на сайті або в інстаграм. Всі посилання ми залишимо під цим відео. А за те, що ви додивилися до цього моменту, даруємо вам промокодик на знижку 10%. Скористатись ним просто. Все що потрібно вказати кодову фразу рекон при замовленні. Знижка буде діяти протягом двох тижнів. Defense Ukraine екіп для тих, хто туди входить. Хотів би тебе попитати, які слої одягу ти використовуєш і можна, та може якось можна зекономити військовому? 100%, мабуть, ні на чому не можна економити. Если ты используешь, допустим, слои, ты выстроил правильную последовательность слоев, у тебя влага выделяется одного, влага выводится с одного в другой впитывая слой и погнали дальше, тогда ты берешь самый дешевый первый слой и ты полностью всю систему рушишь, потому что уже она работать не ничего будет. Зачем не ты покупал тогда? Вот я за дорого, поэтому я думаю, нигде ничего не нужно экономить. думка, один раз вытереть потратить да? затраты да? и ходить. Да. Я опять же удобно. скажу, это все лично для каждого. Есть люди, которые привыкли и они, короче. Ну, если ты хочешь бегать с комфортом, потребно вкладывать бабок. Если ты хочешь просто, як, чтобы оно было, бери то, что дают и бегай. Лично каждого мнения, лично каждого выбор. Есть люди, которые ну, принципиально не хотят тратить. Они до сих пор ждут от волонтеров. До сих пор. Не в первый день войны, до сих пор ждут волонтеров, что когда-нибудь им придут китайские штаны в мультиками. Поэтому такие люди есть. Смеешься есть? Да, е, я знаю. Поэтому они тратить не будут на деньги. Им нормально ходится в э, пикселе. В статус кле... да. Ничего страшного. И, кстати, это не деды, это молодые парни. Стреляют здесь, да? Да, стреляют. Вызывай милицию. Полиция. Не, именно... русскую милицию. Вы Давай підсумуємо, Саня. Це що не напишу. <рес> Заяву напишу на тебе, я серйозно. Саня, так, давай дійдемо до висновку те, що на екіпіювання нам не потрібно шкодувати своїх грошей. Тому що це наше здоров'я, це наш комфорт. Стовідсотковий факт. Давай підсумуємо тоді, на чому ми можемо зекономити, на чому ми не можемо зекономити. І взагалі, чи вартує економити в чомусь взагалі? Я думаю, ні. ні. Економіть. это плохо. Есть мнимая выгода, когда ты покупаешь себе плитник, он у тебя рвется через месяц, и покупаешь еще один. И так за 12 месяцев ты покупаешь себе 12 плитников, которые стоят по 3000. Возьми за десятку сразу, возьми за семерку сразу, да? Ну да. Экономия? О, вот это экономия. И вот. вид ходит тебе дольше. Да. Вот так, вот, вот это мы закрутили. Все-таки можно экономить. Можно. Один раз в классности, по да. это выходит и. И потом экономия. каждый месяц не покупать новые плитники. Вот тебе экономия. Отлично. Я согласен с тобой. Так, что мы делаем? Мы говорим за качество. Мы, э, брать э, дорогие вещи не значит брать брендовые, топовые, известные. Можно просто брать качественную вещь. Она пошита, допустим, если мы говорим про плитник. Из оригинального мультикама. Хорошие стропы качественные, оригинальные. Нитка у себя. Э, как же она называется, эта нитка, которая. Блять, как же она называется, эта нитка-то, Армированная нить. Да. Там есть у тебя армированная нить, поэтому ничего, оно не рвется, не лезет. Норм. А потом уже смотришь из фирм, которые это делают. И выбираешь. Не нужно фара концерт покупать. Возьми украинский бренд. По качеству одинаково Шьет из одинаковых, да? Все, да, концерт, да? А это подарок был. Подарок. Я серьезно, мне мама в 14 лет подарила этот варбалт. Да? Угу. Блин, ну я говорю, ну ты же покупаешь, если что ты цей, ты дорибани, тебя будут, пацаны, просто пиздец. Вы тебе все. Пожалуйста. Минушку, да, да? Короче, качество, а не выбор именно премиальных брендов. Качественный материал берем. Украина делает классные вещи, при том, что у нее есть хороший опыт делать эти вещи, потому что боевой опыт. Подсказки военных. Я предлагаю покупать ветчизняного вробника Петримоты. Ну Ну? і ну, що ти тоді? Давай затестимо. Давай, давай зараз. Заходи, <рес> відкривай інтернет. Саня, дякую тобі, що завітав до нас. Дякую, що допоміг розібратися з екіпіюванням, показав, привіз своє екіпіювання. До наступної зустрічі і в Defense Ukraine. Ага! <рес> Все, пока.